Севастополе 236 солнечных дней в году, в то время как в Москве всего 114, в Санкт-Петербурге 105, а в Мурманске 76. Продолжительность солнечного сияния составляет 2342 часа. Самый жаркий месяц в Севастополе – июль. Из 31 дня солнечных целых 30. В Мурманске в это же время только 8, в Москве – 18, а в Санкт-Петербурге – 20. В период с апреля по октябрь в небе над Севастополем нет туч 1898 часов, из них в июле – 356 часов. Это на несколько часов больше, чем в Ялте и Алуште, и аж на 122 часа больше, чем в Батуми. Севастополь – город с ясной погодой.